Всем привет! Вы на канале Вуаля Аз, и с вами я, Ирада. Сегодня поделюсь секретом, как готовить очень вкусный, полезный, обогащенный микроэлементами горячий завтрак или закуску для застолья кутаба мини-роллы. Без суеты, потратив на это 10-15 минут максимум. Мне понадобится зелень. Я обычно беру укроп, зеленый лук, кинзу и горную кинзу. Это особый вид кориандра. Я очень надеюсь, что вы найдете ее в своем регионе. Я специально положила ее отдельно, чтобы показать, как она выглядит. Возможно, в вашем регионе она называется как-то по-другому, но именно она делает кутабы столь душистыми. Также мне понадобится соленый сыр, мини-лаваши, растительное масло для жарки, сметана или кефир при подаче на стол. Общее количество всех ингредиентов напишу под видео. Нарезаю зелень не меньше 1 см длиной. Для кутабов хорошо подходит молодой, достаточно тонкий зеленый лук. Если лук не очень молодой и не очень тонкий, то я кладу только зеленую часть, а головку оставляю для другого применения. Нарубаю сыр, причем не обязательно рубить его очень мелко, так как даже приятно бывает, когда попадаются большие куски сыра, особенно если это мотал. Для тех, кто не знаком с моталом, могу сказать, что это деревенский сыр из горных регионов Азербайджана со вкусом рокфора. Или рокфор со вкусом мотала, это уже как смотреть. Шутки шутками, но если наши производители сыров захотели и смогли бы брендировать этот сыр, то он наверняка стал бы не меньше популярным во всем мире, чем рокфор или дарблю. Надеюсь, в скором времени они сделают это. Нарезав вечером начинку для кутабов, кладу ее в стеклянную посуду. Не мну, иначе к утру начинка станет мокрой и создаст проблему при жарке. По этой же причине, а еще потому, что сыр достаточно соленый, не солю начинку. А утром вторая часть марлезонского балета. Наливаю в горячую сковородку растительное масло, перемешиваю начинку. В мини-лаваш кладу примерно столовую ложку начинки и заворачиваю. Не советую класть много начинки, ведь тогда лаваш может порваться. Ну что, наверняка опять многие задались вопросом, в чем же секрет? Как можно за столь короткое время приготовить такой солидный горячий завтрак? Да нет никакого секрета. Все дело в предварительной работе. В заготовке с вечера своеобразного полуфабриката. Вот и все. Как только первые 3-4 кутаба готовы, кладу их на сковородку. Жарю на среднем огне по 3-4 минуты с каждой стороны. Можно пока тоже, но это уже на выбор. А дальше, как на конвейере. Готовые кутабы снимаю, закидываю в сковородку следующую партию. С этим делом пожарить и подать на стол указанную порцию кутабов я обычно справляюсь за 10-15 минут, абсолютно без суеты. Вуаля! Очень вкусный, полезный, обогащенный микроэлементами горячий завтрак кутаба мини-роллы готовы. Кутабы можно подать на стол со сметаной или с кефиром. Соленая начинка и хрустящая корочка делают кутабы привлекательными для детей. Уж поверьте моему опыту. Уговаривать их позавтракать не придется. А еще кутабы – одно из немногих блюд, которые позволяют съесть солидную порцию зелени за один присест. Всем приятного аппетита! Кутабы мини-роллы также отлично подойдут к праздничному застолью, как в горячем, так и в холодном виде. А я, пользуясь случаем, поздравляю вас с наступающим 2023 годом. Всех вам человеческих благ!
Попробуйте приготовить такой завтрак, ведь ничто не заменит домашнюю кухню. Если видео оказалось полезным для вас, не забудьте ставить пальцы вверх, подписывайтесь на мой канал и нажимайте на колокольчик, чтобы не пропустить новые видео. В каждый вторник и субботу новые видео на азербайджанском, а в четверг и воскресенье на русском. Не пропускайте, уверяю, вы найдете много интересного на моем канале. Пока-пока и до новых встреч!